Дом пирата. Это вот такая вот набережная. Здесь причаливают корабли. Он там и рыбалкой занимается. Там рыбы. Ну, здесь у нее охрана стоит. Сторож с пулеметом. А здесь вот такие вот как бы ступеньки. И наверху даже там сундук с золотом, который охраняет души погибших пиратов. И вот этот пират, пока молодой был на Карибах, воровал там, нападал на корабли, наворовал денег, но потом что-то он попал в шторм, разбилось его судно, одно, второе. И он с этого кусков построил себе такой дом, в котором решил доживать свою старость. Вот эти лодки названы его именами его любовницами. Кроха там Марина, там лодочка Дашка. Дашка до сих пор живет с ним. Вот имена лодочки. А это вот Марина. А здесь у нее как бы он построил такую как бы площадка. Вот она как бы пыточная. Кто там должен, он их привязывает, пытает на кандалах, пока ему деньги не вернут. Вот это главный повар, который кушать готовит. Здесь вот пушки выставлены. Здесь как бы есть еще один второй вход. Ну вот второй вход — это такие бочки, там с рома, с пороха наставленные. Этот у него указатель, что его штурвал. И вот этот типа мини-крепость такая, фортеция. Ну она уже как бы не очень опасна. Здесь у нее дерево такое стоит, которое тоже за порядком следит, типа лешего. Наверху там пушечка. Да. Вот это у него главный корабль с гарпией, который удачу ему сопутствовал. Но что-то удача не спасла его, и они разбились. А это такой вот интересный мангальчик на 3. Там можно разные приготавливать и шашлыки, там, и можно коптить и рыбу, и там и мясо, сало. Ну здесь вот еще будут столики такие, как бы летний вариант на улице. Вот это здесь у нас живет такая осторожная злая хрень. Она может за ноги кусать. А вот это вот карта, где он путешествовал, вот это моря у него, эти все вот эти вот как бы, и вон даже Украина есть, Крым, потом вот это вот рядом вот Вихляндия, в которой он и остановился. Вон кораблик его. Ну вот фильм снимается ради того, чтобы вот, ну еще вот есть такой, будем говорить, топор, где он там для устрашения. Ну бывает ворам руки отрубывает. Вот одна рука валяется. Все, не знаю, видать. А это вот так он живет. Это у него такая комната, ну, назовем кухня ее или там банкетный зал. Вот это вот, как бы еще, правда, столы будут делаться. Здесь разделочный стол, посуда, утварь будет. И вот такой как бы барбекю, которым можно будет готовить. Если дождь будет, то можно сюда перейти. Вот он сделан, он открывается, закрывается. Вот такая труба большая с барашкой. А здесь будет, ну, полочки, посуда. Здесь будет, наверное, еще какая-то электро- или газовая печка стоит. А это, ну, еще не сделали. Вот это будет руки мыть, посуду мыть. Внизу вот это дрова будут, дровница. Вот такой, как бы, даже с мрамора это сделать, или с гранита какого-то там венецианского. Вот это у него электрическая щитовая. Там череп охраняет, чтобы руки туда никто не
не вставлял. А здесь вот такая мини-зал такой будет. Здесь будет еще вот это лавочки, здесь будут столы стоять. Ну вот, как бы там у него брюлики, что он сохранились, у него хрусталь горный. Вот это у него такая вот как бы, ну типа барчик будет или что-то. Ну какие-то будут бутылки его там, посуда стоять, он еще полочки по верхам. Ну потолок еще не делался. Зимой будет время, да, он сделает. А вот это у него здесь сзади находится такой как бы каминчик. Чудо-рыба, кит. Вот она, он мечтал, что он будет там город потихонечку строить. Вот у него там несколько деревень будет на одном плавнике, на другом. Ну, это со временем Вихляндия будет строиться. Вот. Ну, как бы вот такая вот, как бы была задумка. Этот он, память о том, что он плавал по морям. Ну, внутри там будет еще ничего не сделано. Но вот топка будет, потом кузнецы ковать будут. И такую ковку кованую сделают тоже с таких листов железа. И они будут ее отражать и защищать бетон от температуры. И также будет лучше отдавать тепло. А вот этот вот хвост у него такой вот тоже, ну, фантазийный. И вот у него куча там тоже бриллиантов, которые остались с его морей. Вот первая съемка этого камина. Еще никому не показывали. Там тоже стенки коралловые остались, какой-то коралловый риф, на который он разбился, он его сохранил, ну, в том виде, который он был. И около этого рифа и был построен дом. А это вот у меня еще есть второй этаж. Второй этаж – это вход на второй этаж. Вот он, примерно такой вот. Да. На втором этаже это как бы лестница неразделенной любви, или как там страдания. Вот это на каждой ступеньке имя любовницы пирата. Те, которые там пили кровь с него, или он с них пил, непонятно. Но они его мучили, и он решил отплатить тем, что сделал ступеньки, и теперь он по ним ходит ногами. И на каждый раз наступает на них и как бы вспоминает то, что было. Это в каждом порту у него было по любовнице, которые ждали. Ну, он, правда, щедрый, он им деньги давал, машины покупал. И... Да, вот это вот как бы будет это такой как бы лестничный сход, такой вот. И вот это он еще не сделал, здесь будет душ, туалет, так как бы здесь вот такой потолочек, еще не красили его. Будет кафель сделанный, ну, потихоньку это все придется в порядок. Ну, это как бы такой как бы сход, заход лестницы. Такая типа пещеры, она сделана из камня в гроте, в этом коралловом рифе. А так дом в основном сделан из досок, разбитых кораблей, там где он не мог применить другие материалы, он делал их там с камня. Вот обковал металлом. Вот это вот низа у него так сделаны. Окна. Вот это у него полочка. Здесь будет стоять, ну, греть воду, нагреватель. Вот там даже светильники еще не установили. Вот примерно такие светильники будут. Потолок тоже не сделанный. Ну вот примерно так комната так выглядит. А это у него любимая его лодочка, на которой он спит. Лодка-кровать. Она сделана, голова черепахи, чтобы он спал медленно и хорошо высыпался. Ну, очень туда удобно залазить. Ну, и вот это с ним крыса Лариска, которая там была с ним по всем морям. И с кораблем, и с капитаном осталось жить в этой каюте. А вверху там он есть у него
дух сна, который тоже сидит, он такой немножко злобный, но когда кошмары мучают, он как бы влияет на сон. Ну, как-то они с ним ладят. Ну, сейчас попытаюсь по ступенькам забраться на кровать. Правда, там еще вот так вот покажу. Здесь матрас, еще ничего нет, но ну, спать уместиться можно. На стенке будет живопись. Так пока непонятно, что будет. Или сновидения будут, или его путешествия. Ну вот примерно такая вот спальня. А сейчас я еще... А здесь вот будет в эту сторону, сейчас я покажу. Вот здесь будет хорошая вип-кровать. Это трехместная, трехспальная, широкая. Ну, если не захочешь спать в лодке, то будешь спать здесь. Ну, когда мебель установим, я еще снесем съемки, сделаю съемки. А это у меня такой балкончик. Здесь пушечка можно иной раз и стрельнуть. И вот там видно повар. Ну, вот такой вот ландшафт. Поле его. Ну, и здесь, я не знаю, вот еще дом есть. Все заросло. Сейчас вот такой вот. Может чуть-чуть показать там через этот особняк. Там живет царь Вихляндии. Ну, вот примерно вот такой вот спальный номер. Типа мини-гостиница для друзей. Кто может прийти там и переночевать у пирата. А вот это вот как бы, ну, опять выход, сход вниз. Такие вот ступеньки и скала. Этот как бы в скале вырубано такой вот гротик. Опять идешь по чьим-то именам его любовниц, чтобы они знали свое место. Ну вот и такой как бы, опять мы спустились на первый этаж, где находится камин, барбекю. Вот так, да. И еще вот здесь покажу тоже, он добыл на Амазонке такого крокодила. Вот этот самый, вот он там, он его повесил на стенку. Он прям еще живой был, так половина стенки поразваливал, но его заковали. И вот он теперь там охраняет это помещение, столовую. Ну, то как бы отсюда выходим мы и как бы опять попадаем на улицу. А вон еще вверху дымоход. Дымоход лопнул, ну, пират его зашил нитками и, думаю, так держать будет. Там иголка торчит. Как бы вот такая вот. Какой-то котелок Аладдина. И там дальше видно на крыше сундук с душами, с привидениями.